15. Если вы видели, в Изваре есть такой сейчас новый центр, второй год мы работаем. Благодаря нашим давним связям с аюрведической российско-индийской ассоциацией нам и при горячей поддержке Марины Николаевны Левченко, а значит, постоянной комиссии по социальной политике и трудовым отношениям Ленинградского законодательного собрания Ленинградской области, а также замечательного главного врача Волосовской больницы нашего Алишера Ишкуватовича, значит, мы имеем возможность провести такой уникальный первый семинар по аюрведе здесь именно в Волосово. Значит, что я хочу сказать, что, значит, принимают участие в этом семинаре очень интересные врачи, уникальные, из Москвы, из Санкт-Петербурга. Мы нашли средства и привезли интересную команду. Вы со всеми вот можете ознакомиться с участниками в программе. Поэтому я бы хотела, чтобы вы понимали, что это никакое не религиозное направление, никакое. Это наука, это медицинская система. Мы работаем с нашими Министерством здравоохранения в России, с Министерством Аюш в Индии, мы работаем с посольством, мы работаем с высшими учебными заведениями медицинскими в России и в Индии. То есть наша ассоциация – это как бы некоторый такой мостик между Россией и Индией в области аюрведа. So I hope my voice is clear and audible. Надеюсь, хорошо слышно все. Okay, so let us take a moment. Just close your eyes and just Давайте закроем глаза, сделаем небольшую медитацию. Ragadirogan sadadanushaktan asheshataya prasradana shesha outsukya moharadidana shesha yo abhurva vaidyaya namostu tasmai. Okay, so let's begin by saluting the Almighty Healer. Приветствую всех докторов and all the health workers who are coping up with the pandemic situation now. Всех тех, кто столкнулся с текущей ситуацией, с пандемией. So you all are doing a great job. So вы все делаете великие вещи. So I appreciate you from my bottom of heart. Я благодарна вам от себя за эту работу. Okay, so children are buds in a garden, and it should be carefully and lovingly nurtured. Дети подобны бутонам в саду, поэтому их следует тщательно кормить с любовью, и поскольку это их будущее нации и граждане завтрашнего дня. As they are the future of the nation and citizens of tomorrow. Так как они граждане завтрашнего дня и будущее нации. So these are the words of our first Prime Minister of India. Это слова первого премьер-министра Индии. So, and in Ayurveda, Kaumara Britya, that is the branch of science which deals with child health care. В аюрведе Камара-бхритья. Трудно произносимые слова. Это ветвь, которая занимается балачикитсой, педиатрическим здравоохранением. Healthy upbringing of infants. Здоровым воспитанием and curing diseases of infants. И лечением болезней младенцев. So it has a broad approach. So it includes both antenatal and postnatal care as well. Оно содержит как дородовый, так и послеродовый уход детей. So you might have got the point that Ayurveda emphasizes on mother's health also. Также аюрведа заинтересована и в материнском здоровье. So before going to the topic, let us all have a discussion about the concept of immunity in Ayurveda. Прежде чем начнем, я хотела бы обрисовать понятие иммунитета в аюрведе. So Bela or body's resistance is important for prevention
and rapid recovery of diseases. Бала или сопротивляемость организма важны для профилактики и быстрого восстановления организма. So that is the concept. Okay. So Это концепция. So it emphasizes the prevention and rapid recovery. Это говорит о Prevention. предупреждении и быстром восстановлении организма. So in Ayurveda, Oja has been considered as vital in defense mechanism of the body. В аюрведе оджа считается жизненно важным механизмом защиты организма. So Ojas is the ultimate essence of 7 dhadus or body tissues. Оджас, такое понятие как оджас, это высшая суть такого понятия, как 7 тканей организма. So immunity in Ayurveda, it has been divided into 3, like Sahaja, Kalaja and Yuktigrita. Иммунитет классифицируется на 3 части. Это сахаджа, это врожденный, каладжа, это изменяющийся во времени года, времени или возрасту, и юкрита, это приобретенный иммунитет. So we'll see one by one. So first one is Sahaja. So Первое это сахаджа. which comes to us from our parents. Мы получаем от родителей по наследству. And of course it is inherited. Это наследственное. Then second one is Kalaja. Следующее это каладжа бала. So that can be explained as, see, the person who are born in certain places, they are more stronger than the persons who are born in like weak climatic conditions. Те люди, которые рождены в определенных хороших условиях, более сильные, чем те, которые рождены в более слабых местах. Then you have seen that our strength is more good at our adult life than at our old age and young age. Мы все знаем, да, что в раннем возрасте у нас всегда здоровье лучше, чем с возрастом. So these are that concept comes under this heading, that is Kalaja immunity. Каладжа это и заключается And в этой концепции. even if you look at the day, even if we can say that our strength is more at morning time than at evening time. Как мы знаем, сил больше утром и в молодом возрасте, чем вечером и в пожилом возрасте. Then the third classification is Yuktigrita Bela or acquired immunity. Следующая классификация это юкрита бала, это приобретенный иммунитет. So it can be enhanced and it can be done by 3 different ways. Оно может его можно усилить 3 разными способами. Согласно So first one is Satmya or suitability. Сатмья это адаптивность организма. Okay, so this we all know that we can increase it by proper diet, Мы можем усилить его хорошей диетой, sticking to good healthy regimen and proper food, следуя правильному режиму, and avoiding like universally harmful foods. ну и, естественно, избегая плохой еды. And the third one is having only the food which is okay for us. See, individually, for example, spices are usually good for everyone, but those persons who have gastritis or some irritations, so better that is harmful for that person, right? Для людей вообще в целом очень хороши специи, но, например, человеку с гастритом они будут повреждать здоровье. So universally good things to be adapted, universally good things to be avoided, harmful things. Sorry, universally harmful things to be avoided, and individual things which are good for us based on our health issues, we should adjust. Суть в том, что плохая еда и плохой образ жизни должен быть исключен, и хорошая еда и хороший образ жизни должны применяться. Then third way is by including vyayama. Следующее это вьяяма Or exercises. упражнения. So daily 50% of our exertion capacity we should do exercises. 50% нагрузки улучшают метаболизм. So that also can enhance immunity.
И также оно может укрепить иммунитет. So third one is the most like important way. The other things were general. Первое это были основные, а третье это главная вещь. So Rasayana. Rasayana is a unique branch of science Расаяна это уникальная ветвь аюрведы, through which one can attain excellent rasadi dhatus. с помощью которой можно достичь превосходных рассади дхату. Or in other words, you can say that the process which facilitates the optimum digestion Или другими словами, это процесс, который способствует оптимальному пищеварению, assimilation усвоению and circulation of the essence of food or medicine is rasayana. и циркуляции пищи, лекарств. Это и называется расаяна. So depending upon the aim of rasayana, again the medicine opted also changes. В зависимости от цели расаяны, соответственно, и препараты меняются. So, so commonly used rasayanas in children are medhi rasayanas. Обычно у детей используется медха расаяна. So those are the medicines which are given to enhance the memory and intellect of the children. Эти препараты используются в основном для улучшения памяти и интеллектуальной деятельности. So among them, like Mandugapalli, Sandella Среди asiatica, них есть такие препараты, как мендуха парни, Sandella asiatica, that is a herb. центелла азиатская. Then Eshtimadu, Glycyrrhiza glabra. Яштимат, Then Gudichi, it is again a popular herb. гудучи очень популярные средства. Tinospora cordifolia. Тиноспора кардифолия. Then Shangapushpi. Шанка So пушки. these are the most important rasayana medicines which are given in children for enhancing their memory and intellect. Это основные лекарства, которые даются детям для улучшения интеллектуальной деятельности. So combination you can find in Brahmigridam, Комбинации таких препаратов вы можете найти в Браме Гридам, Saraswata Сарасвати Гридам. So Brahmigridam you can also use in as a memory enhancer, Браме Гридам можно также использовать как усилитель памяти useful in anxiety, при тревогах, convulsions, расстройствах речи, and even in speech disorders. при расстройствах речи, Then- судорогах. Then Saraswata Сарасвати Гридам So that also can be used as memory enhancer, также используется как усилитель памяти, speech delays, задержка речи, then low intelligence низкий интеллект, and lack of concentration. недостаток концентрации. So before giving this ghee combination, one should observe the appetite. Прежде чем давать такие препараты на основе масла, нужно следить за аппетитом ребенка. So if the child's appetite or digestive fire is low, then enhancing medicine should be given prior to administrating ghee. Если аппетит ребенка низкий, тогда следует давать лекарства, улучшающие аппетит. So best can be given is Ashtachurna. Лучше всего используется для этого аштачурна. Then after the digestive fire or the digestive capacity is normalized, then giving or introducing this ghee can be very useful. Когда пищеварительная функция улучшена, тогда можно давать и препараты такого плана. Then other preparation is Indukandam Gridam, Следующий препарат это индукантом гритом, also useful in intestinal gas, также полезен при кишечных газах, emaciation, истощении, loss of appetite, потере аппетита, and in relapsing fever. релапсирующей лихорадки. So it is a good combination. See, even after like a severe chronic illness,
it is advised Рекомендовано при хронических заболеваниях, to restore the health. чтобы восстановить, как восстановитель здоровья. So in children it is usually given in very small doses like 5 ml to 10 ml Обычно он дается при очень маленьких дозировках, 5-10 мл, with warm water. с теплой водой. Then the next good combination of medicine is Kalyana Vigridam, Следующий хороший препарат кальяна гридом, so which is again useful in obsessive compulsive disorder, ADHD, such он очень полезен. conditions as well. Он очень полезен при обсессивно-компульсивном расстройстве и СДВГ. Then Aravindasa, so that is also a common medicine which is used in Ayurveda, which can be like its action is its action can be seen in multi systems. Аравиндасава полезен при повторяющемся кашле, бронхите, несварении желудка, вздутии живота при разных расстройствах. So and even in India there are different health practices. So notes are like I have printed the notes. So if you want, you can like we can give you one copy, so you can take. Так как есть сложно произносимые слова, мы I can сделали understand копию, that it чтобы will be можно like было прочесть название. It will be like foreign language for you, but still like have a look on it. Да, посмотрите, они в принципе эти названия используются здесь также в России. Потом мы оставим здесь тогда. Okay. Then other practices is the other health practices which is follow right from the birth or like 1 month after the birth is Uramarana. Следующая практика здравоохранения, такая, которая используется в течение месяца после рождения. So it is usually given from first month of like from first month to till 2 years of age. Применяется с месяца до 2 лет. As a mode of immunization. Как иммуномодулятор. So the medicines are again given with breast milk. Препарат дается с грудным молоком once in 2 weeks. раз в 2 недели. So pharmaceutical companies like Bifa, Shantigiri, they are producing it. Они производятся фармацевтическими компаниями, такими как Сантигири, Бипха, Шади. Then it's again actions are like it is very it is preventive and curative aid. Это и профилактика, и терапия. And useful in colicky pain, worm infestation. Используется при коликах. And normalize intestine flora. Нормализации кишечной флоры. Then the other widely given practiced method is Swarna Prashana. Следующая практика это Сварна Прашана, where administration of ghee processed with purified goat. Дается топленое масло с очищенным золотом Along with honey вместе с медом. is a unique practice in Ayurveda. Это уникальная практика So аюрведы. it improves intellect, metabolism, Оно повышает интеллект, метаболизм, and immunity and physical strength. иммунитет и физическую силу. So it is clinically proven. Okay. So Это клинически подтверждено. so especially a herb called Acorus calamus. A herb called Acorus calamus Растение называемое Акорос каламус. and gold, ghee and honey combination Золото, топленое масло и мед had a significant effect in humoral antibody formation. показывает значительный эффект образования гуморальных антител. And it acted even in immunological system, which was evident by a rise in total protein and serum IgG levels. И влияет на иммунную систему, о чем свидетельствовало повышение уровня общего белка и сывороточного иммуноглобулина G. Okay, so let us see some common illness and some home remedies for that. Давайте рассмотрим болезни, общие болезни, их простые лекарства. So for general abdominal pain, От боли в животе so 1/4 teaspoon of ajwain seeds, 1/4 чайной ложки порошка семян аджвана, 1/4 teaspoon of fennel powder 1/4 чайной ложки порошка фенхеля. with warm water can be administered. Запивая
большая теплая водой, so that can help the child может помочь ребенку for better digestion для лучшего and пищеварения reduces the abdominal pain caused due to indigestion. и снять боли в животе. Then Ashtachurnam, Hingvajadi Churnam, these are the medicines which are usually given. Аштачурна, хингвашта, Okay, so the medicines you can read from the things. So that I can understand that it is a new thing for you, but if you pay новые вещи. if you pay small attention to that, Если it вы will be немножко easy. внимание уделите, это будет легко. Then constipation, you can give a cup of warm water with 1 teaspoon of ghee. Запора лечится чашкой теплого молока с половиной чайной ложки топленого At масла. night time, that can cure Перед сном. constipation in children. Может помочь снять запоры. Even raisin soaked in water И изюм, замоченный в воде, and use boil it again and give it to the child. So that also can cure constipation. прокипяченный и даваемый в теплом виде, может тоже снять запоры. Then throat infections are quite common here. So, Все инфекции горла очень распространенные здесь. so gargling with 1 glass of water, gargling salt warm water with 1/4 teaspoon of curcuma and salt is a good remedy. Хорошее лекарство от таких заболеваний – это полоскание горла с теплой соленой водой и 1/4 ложкой куркумы. Then preparations such as Septilin is quite popular here as well, right? Есть популярные лекарства, такие как септилин, Then Gobi Chandanadi, that is again classical medicine. тоже классические препараты. Then for cough, like usually dry cough, clove powder with honey. От кашля очень хорошо помогает гвоздичный порошок With honey. с медом. A small quantity you can take multiple times to reduce cough. Маленькое количество можно рассасывать несколько раз в день, чтобы убрать кашель. And yeah, that is a home remedy for that. And diarrhea, for diarrhea, a cup of black tea with lemon juice is also good. От диареи хорошо помогает чашка черного чая с 1 чайной ложкой лимонного сока. So then herbs like as gudichi, amla, tulsi, Такие травы, как гудучи, амла, тулси, ashwagandha ашваганда, can be used to enhance immunity. могут использоваться для повышения иммунитета. So in my clinical experience, I'm stopping by sharing my clinical experience. So I have a patient who is a survivor of corona. В моем клиническом опыте был человек, который пережил коронавирус. So she had remnant wheezing and respiratory troubles. У нее были респираторные проблемы после этого. So after that, Indugandham Kashayam with Indugandham Kashayam was helping her to regain her immunity. Индукантом, отвар индукантом очень сильно помог ей восстановить иммунитет. And Dashamula Rasayanam was also found to be useful. Дашамула Расаяна тоже оказалось очень полезным. So that is again like a supportive treatment, Это поддерживающие лекарства, which I found useful in my practice. те, которые она увидела в действии на своей практике. Okay, so all science focus on preserving the health of a healthy individual. Всегда мы присматриваемся к индивидуальным особенностям человека конкретного. So let us all do our duties well and focus on the solution for this pandemic Давайте situation. нести наш долг правильно и пытаться находить всегда решение вопроса. Thank you for listening. Спасибо, что слушали. А вот эти средства-то у нас продаются? Да. Они привезли с собой средства, мы потом... И это вообще Конечно, Давайте я отвечу все-таки на этот вопрос, поскольку мы этим занимаемся. Что я могу сказать? Есть новости хорошие, есть не очень. 95% не зарегистрировано. Но
это печальная новость. Но есть и хорошая новость. Есть интернет-магазины, которые члены нашей ассоциации, которые, слава богу, завозят все препараты. И когда у нас были врачи, сейчас у нас в ассоциации нет врача, а так, в принципе, у нас этот интернет-магазин был как аптека наша. Поэтому просто раньше приходилось тащить из Индии огромное количество в чемодане для себя, для родственников, для знакомых эти препараты. Сейчас эти препараты есть. Есть линейки зарегистрированных препаратов. Мы потом скажем вам адрес интернет-магазина, который член нашей ассоциации, мы за них отвечаем, что там все качественные препараты. И многие препараты, о которых говорила Лидона, они в принципе есть в продаже. И описания все на сайте есть. Можно не бояться их, конечно, применять.